Две интересных работы лиможских мастеров. Это парусники в море. Как красиво передано вот это волнение морское. Небольшой шторм. Работа начала 20 века. И сейчас еще одна будет работа. Там будет парусник в бухте. Вот она. Эти две и еще много очень интересных работ находятся на выставке из частного собрания в Тверской картинной галерее. Приезжайте посмотреть. Не знаю, когда еще получится. Подписывайтесь на